Поездка на автобусе М9 от метро Володыкина до метро Китай-город. Жень, да что это такое? Что, не знаешь правила поведения в автобусе? Что за шоу стал? Следующая остановка – кинотеатр «Рига». Остановка – кинотеатр «Рига». Следующая остановка – главный вход ботанического сада.
только в масках и перчатках. Пожалуйста, не снимайте средства защиты до выхода из транспорта. Берегите себя и окружающих. Все нормально. Остановка. Главный вход Ботанического сада. Следующая остановка – Ботаническая улица, дом 33. Следующая остановка – Ботаническая улица, дом 33. По требованию. Уважаемые пассажиры. Следующая остановка работает в режиме по требованию. Автобус будет остановлен по заранее поданному вами сигналу водителя. Будьте внимательны и заранее приготовьтесь к выходу. Остановка – Ботаническая улица, дом 33. По требованию. Следующая остановка – гостиница «Останкино». Следующая остановка – гостиница «Останкино». Остановка – гостиница «Останкино». Следующая остановка – улица Академика Комарова, Институт театрального искусства.
искусства. Следующая остановка – улица Кашонкин-Лев. Следующая остановка – улица Кашонкин-Луг. Остановка – улица Кашонкин-Луг. Следующая остановка – телецентр.
Остановка Телецентр. Следующая остановка Останкинский пруд. Следующая остановка Останкинский пруд. Остановка Останкинский пруд. Следующая остановка улица Академика Королева. Следующая остановка улица Академика. Остановка улица Академика Королева. Следующая остановка Аргуновская улица. Следующая остановка Аргуновская улица. Остановка Аргуновская улица. Следующая остановка улица Цандера.
Остановка улица Центр. Следующая остановка станция метро ВДНХ. Следующая остановка станция метро ВДНХ. Проезд в городском транспорте только в масках и перчатках. Пожалуйста, не снимайте средства защиты до выхода из транспорта. Берегите себя и окружающих. Остановка станция метро ВДНХ. Следующая остановка улица Кибальчича.
Остановка Маломосковская улица. Следующая остановка Староалексеевская улица. Следующая остановка Староалексеевская улица. Остановка Староалексеевская улица. Следующая остановка станция метро Алексеевская. Следующая остановка станция метро Алексеевская. Внимание! Станция метро Рижская. Остановка станция метро Алексеевская. Следующая остановка Новоалексеевская улица. Следующая остановка Новоалексеевская улица. Внимание! Станция метро Рижская закрыта на ремонт. Пользуйтесь МЦД, автобусом КМ и другими маршрутами наземного транспорта. Остановка Новоалексеевская улица. Следующая остановка Крестовский мост. Следующая остановка Крестовский мост. Остановка Крестовский мост. Следующая остановка Второй Крестовский переулок. Выход к метро Рижская и Рижскому вокзалу. Пересадка на второй диаметр. Следующая остановка
Второй Крестовский переулок. Выход к метро Рижская и Рижскому вокзалу. Пересадка на второй диаметр. Внимание! Станция метро Рижская закрыта на ремонт. Пользуйтесь МЦД, автобусом КМ и другими маршрутами наземного транспорта. На кнопку не опираемся, средняя дверь. Остановка. Второй Крестовский переулок. Выход к метро Рижская и Рижскому вокзалу. Пересадка на второй диаметр. Следующая остановка – Трифоновская улица. Следующая остановка – Трифоновская улица. Остановка – Трифоновская улица. Следующая остановка – Банный переулок. Следующая остановка – Банный
Следующая остановка – Капельский переулок. Следующая остановка – Капельский переулок. Проезд по городском транспорте только в масках и перчатках. Пожалуйста, не снимайте средства защиты до выхода из транспорта. Берегите себя и окружающих. Остановка – Капельский переулок. Следующая остановка – станция метро Проспект Мира, Радиальная. Следующая остановка – станция метро Проспект Мира, Радиальная. Остановка – станция метро Проспект Мира, Радиальная. Следующая остановка – станция метро Проспект Мира. Следующая остановка – станция метро Проспект Мира. Остановка – станция метро Проспект Мира. Следующая остановка – Аптекарский огород. Следующая остановка – Аптекарский огород.
Мещанская Слобода. Следующая остановка – Мещанская Слобода. Остановка – Мещанская Слобода. Следующая остановка – станция метро Сухаревская. Следующая остановка – станция метро Сухаревская. Остановка – станция метро Сухаревская. Следующая остановка – Сретенка. Следующая остановка – Сретенка. Остановка – Сретенка. Следующая остановка – Сретенские ворота. Следующая остановка – Сретенские ворота.
Остановка Сретенские ворота. Следующая остановка станция метро Лубянка. Центральный детский магазин. Следующая остановка станция метро Лубянка. Центральный детский магазин. Остановка станция метро Лубянка. Центральный детский магазин. Следующая остановка станция метро Лубянка. Можно это больше? Нет, ладно, нет. Следующая остановка станция метро Лубянка.
Станция метро Лубянка. Следующая остановка – станция метро Китай-город. Следующая остановка – станция метро Китай-город. Конечная. Уважаемые пассажиры, мы прибываем на конечную остановку станция метро Китай-город. При выходе из салона автобуса будьте внимательны и осторожны. Не забывайте свои вещи. Обо всех забытых вещах и подозрительных предметах сообщайте водителю. Итак, это была поездка на автобусе М9 от метро Ладыкино до метро Китай-город. Всем спасибо за просмотр этого видео. Всем спасибо и всем пока.